Какой нежностью неизъяснимою, какой сердечностью осветозарено и олазорено лицо твое, лицо незримое, отождествленное всечертно с вечностью, твое, но чье? В вагоне поезда, на каждой улице и в сновидении, в театре или в роще ли, всегда приложится к черте черта, неуловимая, но ощутимая черта мгновения, черта мечта. И больно сладостно, и вешне радостно жить изумительно чудесно все-таки, ах, сразу нескольких одно любить, невоплощенная, невоплотимая, тебя пленительно ждать, это жить.